2012 году Хорхе Лоренцо во второй раз стал чемпионом мира в классе MotoGP. 25-летний испанский гонщик стабильно показывал хорошие результаты и во второй половине сезона был действительно сильнейшим. Дани Педроса наступал ему на пятки. Лоренцо, проиграв несколько гонок, в конце концов стал победителем. Он напряженно работает в течение этого зимнего перерыва, готовясь к новому сезону. А что ждать от следующего сезона? Кто будет первым номером? Корреспондент Евроньюз встретилась с Лоренцо, чтобы найти ответы на эти вопросы. Хорхе, кто, на твой взгляд, станет в этом году чемпионом мира? Я не знаю, мне хотелось бы заглянуть в будущее, но я не обладаю такой способностью. Я бы сам хотел стать победителем, и я буду бороться за победу. Придется постоянно, упорно работать гонка за гонкой. Но на данный момент я действительно не знаю. Главные фавориты — это я, Дани Педроса, Валентино Росси и Марк Маркес. В первой тестовой сессии в Сепанге в начале этого месяца ты был вторым. Доволен ли ты Yamaha M1? Оценка положительная. Это всегда важно, проверить все детали, потому что на этом мотоцикле предстоит выступать в течение всего года. Мы усовершенствовали шасси, так что мотоцикл будет проворнее на виражах, но пока еще чего-то не хватает в двигателе. Мы собираемся работать над этим сейчас. Требуется большая мощность для улучшения ускорения на прямой. Твой первый опыт выступлений с Валентино Росси как партнером по команде Yamaha не был положительным. Поговаривали, между вами существовала стена? В этом сезоне уже никакой стены не будет. Этому уделено достаточно внимания. Действительно, об этом много говорили, ведь Yamaha стала первой командой, в которой появилась какая-то перегородка между двумя партнерами. Но я всегда подчеркивал, что эту преграду можно было легко преодолеть. Просто нужно было сделать пару шагов вперед или назад, чтобы избавиться от преграды. Я думаю, что здесь СМИ перестарались. Будут ли между вами какие-нибудь секреты, и кто будет первым номером? На этот раз никаких секретов. А что касается первого номера, то его не будет. В команде Yamaha нет ни первого, ни второго номеров. У обоих гонщиков одно и то же техническое оборудование. Когда я перешел в MotoGP, мне было 20. Валентино был уже на вершине славы, выиграл много гонок и чемпионатов, но я не чувствовал себя вторым номером. И теперь, когда он возвращается после 2 лет весьма неудачных выступлений, я не чувствую, что я первый номер. Хорхе, в случае твоей неудачи ты будешь помогать Валентино Росси одерживать победу? Да, я буду помогать, ведь мы являемся членами одной команды. Мы представляем тот же бренд. Я выступаю за Yamaha, и когда Yamaha выигрывает, это хорошо для нас обоих. Давай вспомним прошлогодний сезон, когда ты почувствовал, что выиграешь чемпионат. Да с самого начала. Когда я попробовал новую модель M1, то сразу понял, насколько велик потенциал этого мотоцикла и что на нем можно победить. И когда я выиграл первые соревнования прошлого года в Катаре, я получил подтверждение своих предчувствий. Чемпионат длился долго, но он оказался легче сезона 2011 года. Это был довольно нетипичный сезон. Дани Педроса прекрасно провел вторую часть сезона, одержав 6 побед в последних 8 гонках. Ты опасался, что он может отобрать у тебя чемпионское звание? Да, всегда существовало опасение, что я могу потерять чемпионское звание. Он был достаточно близким к тому, и вдобавок он был очень амбициозным. Он и его команда Honda были в отличной форме, и вот когда я увидел его падение на соревнованиях в Филипп-Айленде, то вздохнул с облегчением, так как понял, что победил я. Ты единственный испанский мотогонщик, который дважды стал чемпионом мира в высшем классе, и после Ангело Ньето ты вообще самый успешный испанский гонщик. Что для тебя значит это, и что мотивирует дальнейшие выступления? Я достиг гораздо большего, чем когда-либо надеялся достичь. Когда мне было 10-12 лет, если бы кто-то мне сказал: подпишись вот здесь, и ты получишь право взойти на пьедестал или выиграть чемпионат мира, я бы с закрытыми глазами это сделал. Каждый день я думаю о том, насколько мне повезло, и также о том, что имею прекрасную работу. Я также думаю о том, что я действительно многого достиг.
В твоей автобиографии «Моя история» ты говоришь о своем пристрастии к чтению, а также о том, что одной из самых любимых книг является автобиография Лэнса Армстронга, которого ты называешь образцом спортсмена. После всего того, что с ним произошло, ты изменил мнение о нем? Я читал 2 его книги, и они меня вдохновили в плане настойчивости на тренировках. Читая их, мне захотелось подражать ему. Конечно, то, что Армстронг сделал, я не приветствую. Но, отложив в сторону негатив, я считаю, что он все-таки сделал что-то положительное. Например, создание фонда Армстронга, который поддерживает людей, больных раком. На мой взгляд, не стоит говорить о нем лишь плохое. В ноябре мотогонщик Антони Вест был дисквалифицирован за употребление допинга. В испанской прессе появились сообщения, что некоторые гонщики используют запрещенные препараты, чтобы выздороветь после травмы. Да, это правда. Но речь идет о единичных случаях. Я не думаю, что Антони употреблял допинг для улучшения эффективности. Он просто чувствовал себя неважно, и поэтому выпил энергетический напиток, содержащий запрещенный препарат. Мы не принимаем ничего, чтобы улучшить эффективность, потому что это не поможет выиграть 0,1 доли секунды. Быстрее вы не будете. Недавно ты говорил о возможности прекращения выступлений, как это сделал Стоунер. Твой контракт с командой Yamaha истекает в конце 2014-го. Не думаешь ты о завершении после этого карьеры? Нет. Я еще поучаствую в соревнованиях MotoGP. Если я буду чувствовать, что могу улучшить свои показатели, если желание участвовать в гонках не пропадет, и если мне предложат хороший контракт, то я сдержусь здесь еще на пару лет. Твой кумир Макс Биаджи после выступления в MotoGP перешел в Супербайк. Ты пойдешь по его стопам? Возможно. Возможно, я этого не исключаю. Гонки в этом классе очень интересные. Они, конечно, отличаются от MotoGP. MotoGP является наиболее важной категорией. Здесь собраны лучшие гонщики в мире. Но Супербайк постоянно развивается, и это действительно интересно. А чем бы ты хотел заняться после ухода из мотоспорта? У тебя есть какие-нибудь проекты? На данный момент нет. Но когда-нибудь в будущем я хотел бы создать школу верховой езды, чтобы научить детей всему, чему я научился за эти годы. Прежде всего, я хочу научить их ездить безопасно. Это очень важно. Конечно, невозможно избавиться от всех рисков, потому что этот вид спорта очень опасный. Но уменьшить риск получения травмы действительно важно. Вот я и хотел бы научить их ездить быстро и безопасно. Que fuesen rápidos, pero también a la vez seguros.